Так домашні, там велика листя що, Я сказав, люди на панос. Минуточку немає. Мої хороші. Сьогодні такий праздник, який зібрав нас тут День Святого Миколая. Да. Він про вас не забув. Верність, ось вам такі подарочки маленькі. Маленькі подарочки, чисто символічні ми вам зараз роздамо ці подарочки, ви будете цілий госминати нашу зустріч. І коли отут на цій останній сторіночці буде грудень 2016 року, ми зустрінемося з вами. Забудьте дівчата, девочки, мальчики, братя. Давай.

остальные шутки и холопы откуда ты знаешь, что я волосатый? а мы да, мы когда изучили а вы знаете, что я волосатый? Санёк, помаши ручкой что-нибудь там сообрази Олежа, тебя сегодня вознесли на пьедестал. <с arcade> Быть добру. Но споем. Что хочешь сказать? Скажи тихо, скажи всем тихо. Тихо, скажи всем тихо. Тихо. Тихо, чекашки, тихо. <говорит> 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 тихо ну, случайно, значит, э, ну уже зная о том, что будет вот, сегодня встреча, я написала Юрию Рыбаку сообщение о том, что Юра, приезжайте туда-сюда. Ну, конечно, он Всем передавал большущий привет и А-классу, и Б-классу. И сказал, вы меня простите, сами понимаете, что мне не 60 лет, и я в таком звании, что меня даже до границы не допустят. Я ну, не знаю, я не в звание, да, поэтому я просил прощения, что не сможет приехать, но всем передавал огромный привет. Поэтому Спасибо. я вообще Спасибо. я обязательно отпишу, да. если у меня получится поснимать что-нибудь, или это самое правильное обязательно, не, потому не, что... Да, в одноклассниках мы вообще не там там, да. ну, понимаем. Да. Просто я бы, ну, какой-то живет сейчас. Леденна. Да? да, он Ленинград. просто говорит, не могу, да? Пушкинский, Пушкинский район. Наташ, ну, Поэтому ну, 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 вы ну, меня ну, простите, ну, что я вам сейчас не снимаю. Да, просто Юра Юры рыбалка огромная, огромная привет. Я был здоровой человеком. Он сказал привет, и потом уже хорошо, что издаляешься что да? И как просто говорю, что Юра... To konie, które zrobili dwoma w kwietniu, w jednym stojku, Приглашай кого-нибудь, Сань. Приглашай потанцевать, ну.